Вкусного всем! Масаман карри – общепризнанный в мире король карри. По опросу CNN, он не просто лучший карри в мире, это вкуснейшее блюдо в мире. Понятно, что опрос субъективен и отражает кулинарные пристрастия англосаксонского мира. Да и Масаман не всегда первый, его постоянно сменяет другой король карри – Ренданг. Рецепт есть на нашем канале. Но в Таиланде, стране улыбок, такое название еще фигурирует в туристических проспектах, массаман – чудо-еда, которую продают, можно сказать, на каждом углу. Пряный, кокосовый, сладкий и солоноватый. Вы съедите его до последней капли. А с пакетиком соуса, который продают в большинстве восточных онлайн-магазинах, не составит труда приготовить этот хит мира карри. Полный перечень ингредиентов в конце видеорецепта и в описании к нему. А начнем с мяса, килограмм мякоти говядины нарежем кусочками около двух-двух с половиной сантиметров. Чем лучше и мягче говядина, тем лучше и вкуснее будет массаман. Поэтому кроме спиной части, костреца или задней части, больше ничего и не посоветую из туши. Как правило, в этом блюде используется говядина. Массаман имеет мусульманские истоки. Но может быть и курица, и даже свинина или вегетарианский тофу. Но это уже редкость. Нарезали и сразу к плите. Я по традиции готовлю в воке, но может быть и казан, и сотейник, и глубокая сковорода. Сначала обжарим специи, зиру, пару ложек и с ложку белого кардамона. Обжарка – традиционный способ раскрытия запаха и вкуса специй. Не только в восточной кухне. Попробуйте обжарить специи перед тушением и будет совершенно более яркий вкус и аромат. Обжарили, удалили. Готовить будем на основе пасты массаманкари, частого в последнее время товара в любом восточном онлайн-магазине. Состав пасты – лук-шалот, чеснок, галангал – это юго-восточные роди чембиря, лимонграсс – трава со вкусом лимона, перец чили – при этом будет вообще не остро, это одно из самых неострых блюд Таиланда, а также из специй зира, кардамон, креветочная паста, белый перец и соль. Перед добавлением пасты в вок добавим кокосовое молоко или сливки, как у меня. Сначала пару-тройку ложек. Затем пасту пару пакетиков, то есть около 100 грамм. Прожарим смесь, пока она не станет ярко оранжевого цвета. И на поверхности не появятся жирные пятнышки. И сразу добавляем мясо. Перемешаем, чтобы все кусочки покрылись соусом. Добавим оставшиеся кокосовое молоко или сливки. То есть в сумме около 400 мл. Перемешали и оставим тушиться на огне ниже среднего, ближе к минимальному. Около 30-40 минут до мягкости мяса. Пока тушится, подготовим картошку. 8-10 маленьких картошин нарежем кусочками приблизительно по размеру как кусочки мяса. Занятно, но картофель тут не гарнир, а овощ, как и лук, который необходимо нарезать четвертушками восьмушками. 3-4 луковицы среднего размера репчатого лука. По канонам в идеале должен быть лук сивок, который кладут либо целиком, либо разрезают пополам. У нас крупный, поэтому нарезаем дольками. За 20 минут до конца тушения добавляем лук и картофель. Как раз за это время овощи и мясо одновременно дойдут до мягкости. Тут же добавляем рыбный соус, ложки 4. В массаманкаре не добавляют соль, как впрочем и везде в Таиланде, ее заменяет рыбный соус. Он специфический и довольно неприятно пахнет, но этот запах выветрится за 10 минут. Зато это кроме соли и природный усилитель вкуса. Закрыли крышкой и тушим дальше. И за 5 минут до конца тушения добавляем последние добавки. Пальмовый сахар. В Таиланде он продается в таких бляшках. Его либо разламывают на кусочки, либо натирают. Необходимо пару ложек или замените на обычный сахар. Хотя у пальмового свой незначительный, но характерный привкус. Также добавим тамариндовую пасту, пару ложек, Тамаринд называют индийским фиником, хотя это бобовое растение. Паста из него кисло-сладкая, с очень характерным вкусом. Терпкая как фасоль, сладковатая как зеленый горошек и кисленькая как недозревший финик. Все эти ингредиенты часто и гости в восточных онлайн-магазинах или лавочках на крупных рынках. Добавляем специи, которые мы обжарили в начале, зиру и кардамон. Они есть в составе пасты массаман но в свежем виде они значительно дополнят ароматную палитру блюда. И пару листиков лаврового листа. Дадим потушиться и если необходимо в конце по вкусу добавим рыбный соус или сахар или тамариндовую пасту, в зависимости от чего вам не хватает во вкусе. Подают массаман карри с рисом. У нас вы видите подачу в одной тарелке, но в Таиланде рис подают как у нас хлеб, рядом и едят в прикуску с основным блюдом. Рис традиционно варится без соли и масла, просто на воде. Массаман кари это восхитительный аромат, ни с чем не сравним. При этом по-домашнему мягкий и вкус пряный, почти не острый. Подойдет даже детям. Хотя вы можете добавить острого перца для желаемой остроты. Все это создает блюдо, которое точно можно считать королем карри. Чаще всего его еще посыпают слегка обжаренными орешками, кешью или арахисом, с конца 18 века это блюдо обязательное в королевском тайском меню. И обязательно так уж сложилось в каждой второй харчевне Таиланда. Тханхи Эраи или приятного аппетита. А вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Корчма, кто этого еще не сделал. И будьте здоровы!